Владивосток, 2 июля 2023 года. Все это мы дело суммируем, и человеку, который набрал наибольшее количество, что там, лотерея какая-то. Ну, если вдруг у вас уже есть эти швейцарские часы, я не верю, что вам не хочется вторых, потому что швейцарские часы так и не бывает. Здесь разная еда.
награждение. Да, действительно, это так. Итак, будем награждать. Диплом вручается. Победитель в номинации «Альбомная песня» городского конкурса на создание песни о городе Владивостоке. Волков Игорь Анатольевич. Талантливые, творческие, яркие. В любом возрасте можно творить, конечно же, потрясающие шедевры. Мы сегодня на этой сцене увидим, как и будет. Оставайтесь на сцене, не уходите. Очень много людей. Здесь ГТО. Что-то связано с ГТО. Здесь игры всякие разные. Там площадка адмирала. Там. Просто фотозона какая-то. Там рамки, здесь рамки. Людей столько, много, все гуляют, погода хорошая выдалась. Вчера был ливень, а сегодня вот шикарная погода.
неделя, когда мы можем свои сердца, ладони посвятить их победе. Они будут не раз сходить на пьедестал. Искренне бы хотелось, чтобы Владивосток в этих замечательных играх «Дети Приморья» занял бы лидирующие позиции. Давайте своими аплодисментами поздравим, поддержим наши команды. У них впереди значимые дни. Дорогие друзья, с праздником, с Днем города. Ребят, поздравляю. Спасибо большое. Глава города Владивостока Константин Владимирович Шестаков. С днем рождения вас поздравляем. Да, дорогие друзья, наш прекрасный город, который всегда принимает большое количество гостей. Но сегодня, в этот день, мы и услышим песню про портового принца, про наш город. Победитель этого конкурса творческих людей. И представьте эту песню нам, конечно же, ее автор Анна Лисичкина. Привет, Владивосток! Ну что, попоем немножечко? Здесь мастер-классы всякие. Что-то рисуют здесь. Thank you.
Здесь тоже рамки. Сейчас из кадра выйду. Снова здесь с вами для того, чтобы опять же настроение было максимального характера. Да. Ретро-бенд Риолин приглашает всех прекрасным танцам. Это нужно будет делать.
кафе не бывал. В нашем городе светло, на вечер рекой. И мечтал до зари, с друзьями ты не дрогил. По широким проспектам, значит, ты не видал лучший город земли. Песня придет, сердце поет. Эти слова на тебе Владивосток. Со 163-летием Владивосток всех вас! Встречаем хи-хи-хи на сцене! We'll be right back.
Субтитры сделал DimaTorzok.